Извини. Нет. Ты меня извини. Что ты хотела сказать? Мне кажется, я знаю, чего тебе сейчас хочется. И чего? А ты не обидишься? Ну что, нет. А ты угадаешь? Попробую. Тебе убить меня хочется. Угадал. Шура! Ай, Шурочка, ну конечно же Шура. Нет, вот надо же, да? Прям не раньше, не позже, а сейчас прям приспичило, да? Шура, выходи. Выходи, Шурочка, выходи, я тебе говорю, немедленно, вываливайся оттуда. Шура, я тебе говорю, вот я сейчас до 3 считаю, и если я тут прям вот, Шура, обстреляюсь тут, быстро сюда. Чего, Игнат? Извините. А с тобой мы потом обо всем поговорим. Стоять здесь. Щелкуша, Нет, ты посмотри, щелкуша он у нее уже. будешь чай пить? Буду. Не будет. Однако Надежда Андреевна заверила всех обитателей дома ветеранов сцены, что ровно через неделю она лично сообщит им решение столь важного и насущного вопроса. Ровно через неделю я сообщу вам окончательные сроки строительства нового дома. И поверьте, никто, как вы говорите, не будет выкинут на улицу. Я этого не допущу. Я понимаю, вы, конечно, не привыкли верить чиновникам на слово, но ничего не буду говорить. Увидимся через неделю. И к новостям экономики. Каждый 6-й топ-менеджер энергокомпании подозревается в махинациях. Из 900 проверенных топ-менеджеров государственных энергокомпаний... Ну, ты же сама все понимаешь. А как же борьба с коррупцией? Надюша, не будь дурой. Какая борьба с коррупцией? Спасибо. С алкоголизмом тоже борются, но его же не запрещают. Регламентируют время продажи. После определенного времени. Нельзя. Ай-яй-яй. Хорошая идея. До 16 взятки не брать, а после сколько хочешь. Наденька, Надюша. Шутки шутками, но это все может плохо кончиться. Я выполняю свою работу. Я понимаю. Но зачем же так усердно? Кто тебя просит? Или у тебя есть какие-нибудь особые указания? Нет. Твой законопроект – это твоя личная, частная инициатива. Выделиться захотела? Понимаю. Популизм. Понимаю. В Москву хочется. Но по головам-то зачем? Ты хотел сказать по кошелькам. Нет, Надя. Если законопроект примут, то уже по головам. И как я понимаю, эти головы уполномочили тебя передать мне черную метку? Денек ты какой распогожий намечается. Я не хотел, я внизу ждал. Ну так ждал бы внизу. Захотел. Вот так проснешься один раз, а в сортире киллер. Я не киллер. А я не с тобой разговариваю. А это он со мной разговаривает. Он всегда со мной так разговаривает. А кто его еще тут будет слушать? Хорошо, когда есть с кем поговорить. Значит так, если ты еще раз без разрешения откроешь дверь, я тебе... Не-не-не-не, что ты, Игнашечка? Я теперь всегда к тебе в сортир буду стучаться, прежде чем пригласить кого-то в гости. Ну,
Людвиг Иванович, больница. Сердечный приступ. Пап! Это я! Я на кухне, сынок! А я в магазине был. Яблок не было. Нет, ну, конечно, были, но очень плохие. А волокордина не было. Так. Я ему, значит, волокордин ищу. А он развлекается. Выпей, Степа. Повод есть. Мое отсутствие, папа, это не повод. Молодец, сынок. Степа, я... Что ты делаешь, Степа? Чего ты? Я друга нашел. Пушистого? Нормального. В доме ветеранов сцены. Там-то ты как оказался? По телевизору. Заканчивай с телевизором, папа. Степа. Надежда. Если законопроект примут, то моя голова полетит вместе с остальными. А что касается метки, то если было так, то вон там уже давно сидел бы человек с хорошей оптикой. И нет проблем. Но там никого нет. А мы просто с тобой сидим, беседуем. Я поняла. Надеюсь. Я хотела как лучше. Лучшая, Наденька, враг хорошего. Не становись врагом хорошего. До свидания. Ну, давай, ну. Вот я, а вот Жоржик и есть. Ну? Понятно. Чего тебе понятно? Почему не спрашиваешь, откуда имя такое? Небось, думаешь, от фамилии? Догадываюсь. Догадывайся вслух. Учитывая годы твоей службы, Так, его внешность, так, тамошние приоритеты тогдашние. так. Работал он по Западной Европе, конкретно Франция. Чекист в третьем поколении? Это тебе не хухры-мухры. В третьем? Да, алло. Что-то забыл, Надюш? Знаешь, почему я выбрала этот ресторан и этот столик? Знаю. Потому что вид красивый. Там стекло бронированное. Это я насчет метки. Бать, у нас же вроде дед сапожником был. Сапожником. В Харбине. Слышал про такой город? Про город слышал. А вот про деда впервые. Может, выпьем? Ты ж вылил. Но Жоржик-то какой молодец. Я уж думал, его и на свете нет. А он ничего, бодрый, веселый. Нет. Их там в доме ветеранов депутатша эта Платкова поздравляла. Лично ему руку жала. Нет. Знала бы она, что он только одной этой рукой. Нет. Не ходил так в 85-м году Анатолий Карпов. Да не помню я.
Вот это правильный ход. Ну а Жоржик-то твой чем занимался? Жоржик-то? Танцами. Лучший танцор был. Бать, ну кто ж виски из рюмок пьет? Мы. Доктор сказал, она хорошая будет. Да, сказал, очень хорошая. Тенденция просто к выздоровлению, да. Да, ничего, тачка. Подарили. Ну что, Бетховен хочет меня в завещание включить? Послушай, ну не надо так шутить, а? Потому что это зло, не смешно. И вообще эти позвоночник сломает, ты понял, а? Извини. Ну, глупость ляпнул. А чё он тебя прислал? Он не прислал, я сам пришел. Да, инициатива, неожиданно. А чё стряслось-то? Слушай, я сам не понимаю. Людвиг Иванович пришел какой-то чек, они заперлись в комнате, о чем-то поговорили. Потом чек ушел, а у Людвига Ивановича сердечный приступ случился. Ну, а я тут при чем? И что с того? Я этого человека знаю. Это очень плохой человек. Он в свое время такими вещами занимался, если бы ты знал. Дорогой Щелкунчик, я вот насколько могу, я сочувствую Бетховену. А я-то тут при чем? Так этот же человек один из ваших. Ну, пойдем. Вы так никогда не выпишете. Данный законопроект призван вывести борьбу с коррупцией на принципиально иной уровень, когда мы не будем бегать за каждым в отдельности нечистым народочиновником. Я надеюсь, что этот законопроект будет принят. Во всяком случае, я для этого сделаю все возможное и невозможное. Поговорил, значит? Мне показалось, что россиянка все поняла. Поняла. Ты понимаешь, что она хочет? Я соображаю, чего она хочет. Счетов она хочет. Угу. Наших? Наших. И не просто счетов, а заграничных счетов. Не знаю, что эта россиянка хочет. Но жить, по-моему, она реально не хочет. Ты так долго не писал, я скучала. Был занят, думал. Прикольно. Чё надумал? Хочу с тобой встретиться. Ну да. Как я тебя узнаю? Ау, я такая страшная. Или ты уснул? Это была ошибка. Не пиши сюда больше. Вычеркиваем. Чей вы внук? Бетховена. Вы уверены? Извините. Крамского. Ну, конечно же, Крамского. Людвига Ивановича. Просто Бетховеном его называют... Послушайте, я очень хорошо знаю, как его называют. И кто его здесь называет. Они со вчера околачиваются. Я вас спросила, вы уверены, что вы его внук? Ну, на меня посмотрите, пожалуйста. Ну, ведь одно же лицо. Ну, хорошо. Вот прямо и направо. Хорошо. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. Алло. Слушаю. Ты почему трубку не берешь? Я уже 100 раз звонил. Я видел. А если видел, то какого? Короче, какие новости? Я сейчас не могу говорить. Что значит не могу? Перезвоню. Послушай меня. Ну что, присядем? Прошу.
Ну что ты так нагло по телефону-то там тер, а? Товарищ, давайте по делу. Вы в этом городе не один специалист. Не понял. Тут что, конкурс талантов, что ли? Поперхнулся, что? Ну, типа того. Помогите! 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 Сестра! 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 Я здесь, Людвиг Иванович. Что? Уберите этого человека! Он... Мне волноваться нельзя! Что случилось у вас? Дедушка, кончай комедию, а? Не хочет меня признавать. Почему? Молодец, молодец. Знаешь что, будьте неподалеку. Ну куда пошла? Я же сказал! Заткнись, ты что здесь устроил? Мне волноваться нельзя! Так не волнуйся. Смотри, вот это апельсинчики есть. Тут конфетки у меня. Чай, вот это. Какой чай? У меня сердце! Так это же чефирчик. Ха. Это чтоб наверняка, да? Да. Чего надо? Ну-ка. Ну-ка, не дергайся, сиди спокойно. Я не дергаюсь, я спокойно. А что ты такой спокойный-то, а? Опытный. Может, ты просто из конторы, а? Ну, разумеется. Дулт убери. Слышь ты, я таких шуток нахрен не понимаю. Че еще за конкурс киллеров? А что делать-то? Клиент больно серьезный, боятся все. Я никого не боюсь. Ну-ка, покажи клиента своего. И фотографии моей своей этой мыльницы сотри. Спасибо за вразумительный ответ. Ну, а поскольку человечек-то этот нам давным-давно известен и интересен, то перемещение его время от времени мы, сам понимаешь, отслеживаем. А тут раз, он к тебе. Интересно, думаем, что же-то у нашего дорогого Людвига Ивановича может быть общего с подобным кадром. Я к тебе, а ты, оказывается, уже в больничке. И вот я тут. Добрый гаденыш. No. Добрый и заботливый. За это и держу. За это и прибью когда-нибудь, честное слово. Кого? Щелкунчика. Кого же еще? А Щелкунчик тут ни при чем. Слушай, я вот это фуфло, которое ты тут нес, я даже не слышал. Ты как только вошел, я уже сразу понял, кто тебе в ухо надул. А я ничего подобного не говорил. Короче, никто ко мне не приходил. Ни с кем я ни о чем не говорил. Ни в каких убийствах я слыхом не слыхал. Ясно? Ясно. Я могу идти? А я тебе не начальник. Падла. Людвиг Иванович, он ушел. Ушел, это понятно. Поверил ли? Ты вот что, пошухери там еще немного. Слушаю. Пришел, послушал, ушел. Зацепили? А хрен его знает, у него не поймешь. Ну и прекрасно. А чего же прекрасного? Но если понял и не подал виду, значит зацепили. А если не понял, значит и мешать не будет. Давай до созвона. Monsieur, pardonnez-moi, s'il vous plaît, quand arrive cet autobus? Je pense que dans 5 minutes. Merci beaucoup. Bonjour, je suis heureux de vous voir ici. L'infondation d'un Я nouveau вообще не hôpital понимаю, fait это partie Россия или что de это? la série de réformes techniques par l'État et le programme pour faire de la société moderne et intéressante européenne. Lorsque Pierre le Grand arrive au pouvoir, Russie est un pays sans université, sans scientifique, ni section, de l'Église et de
это все понятно. Почему здесь? Познавательно. Познавательно понятно. А зачем? Я с кем разговариваю, а? Это Россия или что? Это с каких пор у нас тут проблема человека отстрелить, а? Тем более, какую-то бабу говорили. Что за новости такие? Слетели все на высшем уровне. Обсуждала устроили. Разговаривать здесь громко. А шум он прослушку сбивает. Тоже мне проблема. Поехали бы ко мне. Я не проверял. А я проверял. А я не проверял. А я проверял. Это Россия или что? А ты, вот лично ты, чем здесь вот этой шелухой тут сыпать? Ты бы лучше работу свою делал, если умный такой родился. А? А проблема-то не решена. Бабенка-то живее всех живых. Я работаю. Хреново работаешь. Это не просто. Чего? Человека убить не просто? У нас? Ну, конечно, у нас. У нас все странно. Ну, хорошо, допустим, ну, приходил кто-то к Бетховену. Ну, обсуждали они какие-то убийства. Но Бетховен-то с его-то биографией никаким убийством не удивишь. А тут на тебе приступ у него. И лицо у него было такое... Какое? Испуганное. Сердечный приступ, Барабанов. Да. Тут кто хочет испугается. Нет. Нет. Выглядел он как раз неплохо. Угу. Ну, понимаете, я же его не первый раз вижу. Бетховен, он фасон держит железно, даже если в полном дерьме. Он глазами асфальт раскатывает. А тут испугался он. Боже мой. Игнат, я искренне надеюсь, ты позволишь нам с Семеном Олеговичем выйти перед тем, как ты тут расплачешься? Костенька, как говорит Игорь Валерьяныч, не плюй на глобус, попадешь под автобус. Ну ладно, хватит уже, успокойся уже. Егорыч, ну ты слышишь, что он городит-то, а? Здесь Россия, дружище. Тут никаких и не так, знаешь. Мы в свое время... Я сам в свое время. Да это всем известно. Просто клиент слишком серьезный, чтобы его поручать вам. А в чем проблема? Серьезные исполнители не берутся. Почему? Мы же дали вам полный материальный карт-бланш. Да дело-то не в деньгах. Умные все стали. Совершенно верно. Умные. Потому что понимают, что после выполнения заказа их тут же ликвидируют. Тем более, что это правда. Да, зажрались людишки. Зажрались. То есть они хотят людей за бабло валить, да еще при этом в этот пенсионный фонд надо катать. Так ты им скажи, что здесь Россия. Ну ладно, хватит. Ну хорошо. Нельзя эту бабу как-нибудь? Как? Единственное, что нас может интересовать в данном вопросе, это масштаб предполагаемого убийства, правильно? Вот именно, Семен Олегович, масштаб. А откуда он возьмется? Но пришел к Бетховену какой-то человек. Ну, нехороший человек. Ну, извини, Игнат. Пришел к Бетховену очень нехороший человек. Вот. А зачем? Что от Бетховена можно ожидать, собственно говоря? Устранить какого-нибудь конкурента, либо счеты с кем-нибудь свести. Ну или еще какая-нибудь околоуголовная история. Решить? Конечно. Выпей. Полагаю, больше пострадает чья-то частная собственность, нежели чем национальная безопасность. То есть не наше это дело? То есть не наше это дело, Игнат. Забудь. Понятно. Да, товарищ генерал? Нет, ну, конечно. Хорошо было бы установить для полного спокойствия личность того, кто к Бетховену приходил. Но боюсь, что это ничего нам не даст. Да, Барабанов. Думаю, Константин Тимофеевич прав. То есть забить? То есть забыть. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Да что вы? Ай-яй-яй-яй, да еще ж генерал. Да как угодно. А нахрена нам исполнитель? У вас что, нет гопника? Чтобы ее в подъезде ошарашили?
Или гопников с заточкой. А лучше всего взять на трассе и расписать ее калашом к чертовой матери. Да мало ли способов-то у матушки России. А у вас есть гарантии, что вот эти вот урки и гопники, когда их возьмут, не сольют меня, а я не солью вас? Ведь это же Россия. Объект находится под круглосуточным наблюдением. И охрана это не для имиджа. А машину бронировали не в Германии, а в небольшом малоизвестном городке на севере Венгрии. На таком маленьком семейном заводе. Поэтому ни калаши, ни мухи ее не возьмут. И так далее по всем пунктам ваших иллюзий. Ну так, может быть, тогда сам возьмешься? Если ты так тему-то сечешь. Вы меня за кого-то принимаете? Не знаю, не знаю. Пока не знаю. Мутный ты какой-то. Ну так чего, россиянин, берешься? Позвоню. Привет. Здорово. Сыграем? Что там? Да легко. Только на интерес. Какой? Ты выиграешь, с меня штукарь. Я выиграю. Покажешь мне того человечка. И все расскажешь. Идет. Мне казалось, что сейчас молодежь вся в экстриме. Паркур опять же. Паркур уже не катит. Сейчас в моде. Не знаю, что сейчас в моде. Да не расстраивайся ты. Ты тоже хорошо играл. Вот это вот все бесполезная движуха. А вот раньше записывал вот эту вот штучку. Дай-ка. Одно под клиенту. Да ладно. Мог любую информацию с чека выдать. Хоть смысл какой-то был. А так, да. Ни о чем. Да. Паркур, вот, в каком-то смысле не перспективен вообще. Вот что значит, бросишь человека с крыши дома, а он скочит, дальше побежит. Информации никакой. Одно расстройство. Давай же. Чайник горячий? Да. Ужинать будешь? Да, только быстро. Убегаешь? Встреча. Срочная сегодня. Важная? Важная, очень. Что у нас сегодня на ужин? Мясо по-французски. Угу. Это хорошо. Не психуй. Ты стоишь ко мне спиной. С чего ты взял, что я психую? Не психуй, говорю. Это нерационально. Да с чего ты взял, что я психую? А я ошибся? Нет. Тогда мой руки. Ешь мясо. Что это у тебя? И не психуй. Да, хорошо тебя от пивка-то вштырило. Это почему это? Да лишнее о себе болтаешь. Я ж тебе не брат, не сват. Я тебе не друг, не собутыльник. Мне твоя биография боевая вообще ни к чему. А я не о себе. И биография-то не моя. А чья? Вот один, Степан Николаевич. Вот он в те времена. Спец по таким делам. Какой был. еще Степан Николаевич? Ну, брателло, я смотрю, это не меня, а тебя с пивка-то вштырило. Я тебе информацию о человечке проиграл. Ну,
Ну, проиграл. Вот и расплачиваюсь. О. Ну вот, приехали. Родня к Ватагину. Видишь? Вижу, вижу. Ну ладно. Ты там чего как узнаешь, сразу сообщи. А то Людвиг Иванович очень волнуется. А ему, сам понимаешь, в данной ситуации волноваться вообще никак нельзя. Ну, только об этом и думаю. Ну, блин, на то и ты чего, опять за свою? Ты вот лучше вот что скажи-то. Как Ватагин с такой бандитской биографией к нам попал? А тачка тебе, походу, реально на халяву досталась. Ума-то у тебя, походу, так и не прибавилось. Бывай. На черта он мне нужен. Сейчас вызову группу, пусть сами к нему и лезут. А вы кому, молодой человек? А я-то? Я к Ватагину Степану Николаевичу. Ну, я Ватагин Степан Николаевич. Только давайте побыстрее, я спешу. Да и я, знаете, тоже опаздываю. Вы знаете, я что хотел-то? Наш с вами общий знакомый тут недавно загремел в больничку с сердечком. А мне сказали, что вы к нему заходили. Вот мне интересно было бы узнать, чем же вы этого его так расстроили, а? А что за знакомый? Бетховен, Людвиг Иванович. Знаете такого? Это надо обсудить. Прошу вас. Благодарю вас. Вот. Степан Николаевич! Че ты выперся? А что делать? Ждать. Понял. Ну где тебя бросить? Людвиг Иванович, откуда я знал, когда вас выпишут? Ну и что теперь? Держи его. По девкам шлялся. Чего сразу по девкам? Работал. Ну что, плюнул? Ну, до дома довез. А дальше откуда я знал? Дальше не наша забота. Ну чего стоишь? Поехали давай. Болван. Ну кого ждем? Но Бетховен с его биографией никаким убийством не удивил. А тут на тебе приступ у него. И лицо у него было такое. Испуганное. Сердечный приступ, барабан. Да. Тут кто хочешь испугаться? Нет. Нет, черт. Вот Ах, раз. Черт. Испуганное. Сердечный приступ, барабан. Свои. На колени! Ксиву в кармане. На колени, я сказал! Взяли быстро ксиву в кармане, я сказал. Так, ребятушки, свободны. Давай. Здравствуйте. Здрасте. Да, товарищ полковник. Объект захвачен. Начинаем разработку. Баранов? Барабанов? Доброе утро. Просыпайся. Барабанов. Барабанов. Тебя на столе ждет свежая пресса.
Почитай. Я не люблю читать. Зря. Бывает интересно. Как, например, сегодняшний. Ой, чего здесь интересного? Да, все. Подстава явная. Генерал. Мой генерал с такими бумажками в туалет ходит. Боюсь, Барабанов, у твоего генерала после таких бумажек соднить будет. Посмотрим. Я позвоню. Подожди, ты еще не все прочитал. Непонятно. Данная справка, Барабанов, это твой официальный анализ крови на предмет содержания наркотических веществ. И они в ней есть. Они в ней содержатся, Барабанов. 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 Опоздали вы. А почему это опоздал? Добрый вечер. Так выписали вашего папу? Вот буквально недавно. А какого папу? Ну так ведь вы же сын Людвига Ивановича, я правильно понимаю? Сын? А почему сын? Ну а кто? Друзья были? Угу. Сослуживцы были? Ага. Однополчанин один приходил. Правда, все путал, в какой дивизии служили. Внук объявился. Ох ты. Вот, так что, сами видите, все коннекты до вас разобрали. Угу. Ну да, получается, что сын. А получается. По папе соскучились. Ой, так соскучился, знаете, не передать. Ой. Простите, пожалуйста, могу я посмотреть папины кардиограммы? Конечно. А которую вы хотите? Да, пожалуй, все. Хорошо, я сейчас принесу. Барабанов? Как себя чувствуешь? Как видишь. А что кололи-то? Ну, что изъяли, то и кололи. Отменного качества. Итак, продолжим. На квартире, за которой велось наблюдение, был задержан сотрудник спецслужб Барабанов И.А. Это я. У Барабанова была изъята крупная партия наркотиков. Сам Барабанов находился в глубоком наркотическом опьянении. Я не находился. А я... Барабанов. В крови Барабанова были обнаружены следы героина. Так что, Барабанов, если твой генерал и впишется за тебя, а он впишется, вас ждут веселые деньки. Мой телефон. Прошу прощения, а приступ-то где? Ну, сам приступ, собственно говоря, не зафиксировали. Ну, там пока скоро доехала, вы понимаете, а со слов Людвига... А вы, собственно, куда? Спасибо. А вот теперь бери. О, алло. Слышно хорошо?
Да. Так вот, мой милосердный друг. Помнишь, ты мне говорил, что Бетховен выглядел неплохо? Да. Так вот, у него не было никакого приступа. Не было. Эта старая сволочь тебя просто развела. У него кардиограмма, как у молодого спящего гепарда. Понял? Ты слышишь меня? Слышу, слышу. Он-то прекрасно знал, что ты сердобольный идиот поведешься. Не на него, нет, не на него. На этого дебильного щелкунчика. Я ему сам бошку оторву. Наплел тебя в уши, а ты потек. Понятно, понятно. Так вот, раз ты понял, то теперь прикинь, на кой черт ты им сдался вообще? Понял. Ты где? А я тут по делам. Я же потом расскажу. Игнат, где бы ты ни был, вали оттуда немедленно, если можешь. Я перезвоню. А телефон? Он на тебя всегда так орет? Волнуется. Однако вопрос он задал грамотный. На кой ты мне нужен? Да, и я хотел бы узнать. Вот эта женщина! Ой. Мешает некоторым мужчинам. Причем настолько сильно, что они могут лишиться из-за нее своих высоких чинов. А главное, и больших доходов! То есть как... А в некоторых случаях даже свободы. А что теперь мужей бывших сажают там? Что? Я говорю, муж у нее шишка. Ну, наверняка компромат. Компромат на нее имеется. Ты телефон забрать? Ты шутишь. Я не шучу. Ну, чего молчишь-то? А что говорить? Ты бы хоть поинтересовался. Спросил бы, как, мол, ваше здоровье, Людвиг Иванович. Как ваше здоровье, Людвиг Иванович? Спасибо. Твоими молитвами. Людвиг Иванович, а как вам кажется, Барабанов может человека убить? Ты чё, совсем? Заткни, Хавола. Да это Леха, мой кореш. Здравствуйте. Здравствуйте. Так может или нет? Может, не может, а придется. Это очень плохо. Брось. Кто клиент, мне не сказали. А когда шмаляет незнакомого, так это вроде как и человека вообще не было. Да и не про клиента, я про себя. Ты это об чем, малый? Когда все закончится, Барабанов меня убьет. Наверное. Да ладно, кому ты нужен? Нет, обязательно убьет. Вас не тронет. Он старость уважает. Ну, поколотит и все. А меня убьет. Это Надежда Андреевна Платкова. Круто. А кто это? Знаменитость? Тебе цены нет. Да, я всегда так думал. А почему? Видишь ли, лучшие киллеры города отказались работать с Надеждой Андреевной. Извините, мне очень стыдно. А при чем здесь киллеры и я? Потому что ты ее убьешь.